Давай накачивай, Я еще добавлю Да. Когда вы оставляете велосипед на хранение, либо там где на ночь, вы приехали с поездки, очень желательно сбрасывать цепь про самые маленькие звезды. Чтобы спереди была маленькая и сзади маленькая. Почему? Потому что вот сейчас сзади стоит большая, компонента уже как бы находится в напряжении вот эта пружина. А есть люди, которые любят спереди поставить большую и сзади там какую-то одну из больших, и вот так велик оставлять он бывает так стоит месяц. А потом почему-то, э -э, когда включаешь, ну вот, едешь там, да, и хочешь скорость набрать, включаешь э -э, более сложную передачу, да, она галимо переключается почему-то. Потому что компанела очень долго находилась в напряжении, и пружина ослабла эта пружина сделана, ну их тут две, одна пружина, которая тянет цепь постоянно, а вторая пружина, она, <говорит> как там он так правильно сказать, без научных терминов, вторая пружина находится в корпусе, и э, в идеале она стягивает компанеллу вот, э, вниз, постоянно стягивает ее вниз, Ра. то есть вы когда сбрасываете здесь, щелкаете вниз, Вращаете колесо, и компанела стремится в нижнее положение. Вот сейчас две пружины, они отдыхают. Одна, которая в корпусе вот это и вторая, которая в лапке. Если, если они у вас будут в растянутом положении постоянно находиться, у вас компанела будет работать в лучшем случае ничего. Поэтому вот э, приехали с поездки, спросили, тут самая маленькая, тут самая маленькая, и велик себе стоит отдыхает. Вторая часть забыл сказать, каким образом мыть цепь. Цепь надо время от времени мыть. И вообще для этого есть машинки специальные для мойки цепи. Если машинки нету, если у вас стоит замок на цепи, снимайте замочек. Ну, я думаю, вы знаете, каким образом это делается. Если вы не знаете, можно просто взять кусочек троса, ставить между замком и сдавить резко. Замок снимется. Если замка в цепи нету, надо использовать выжимку. Ну, тем образом использовать выжимку, это уже можете в интернете глянуть, либо если Антон вынесет, я вам покажу. Вот. Э, я покажу замок. Вот, есть замок у меня. Да. Вот, замок это отдельный пин вот, в цепи, можно, который можно, ну, в цепи. дает возможность снять цепь э, ну, вообще систему, потому что так ну, вы не снимете, потому что тут закрытая она идет и, и, все. Вот. Ну. Есть цепи, в которых замка нет, но у них есть специальный пин. И эту цепь можно снимать э, вместе этого пина. Он там обычно обозначен либо другим цветом, либо он больше Я в диаметре. И обязательно цепь всегда снимать вот именно вместе этого пина. Если вы будете снимать его в других местах, то скорее всего что, ну, в лучшем случае она просто будет хуже работать, либо закусываться постоянно, заламываться. А, ну, есть еще случаи, когда... Просто вы будете включать на, на, более высокую звездочку, она у вас просто лопнет этот цепь. В месте, в котором вы вложили пирс. Короче, у меня цепь не снимается. Я не знаю почему. Просто нет. Да. Смотрите, я расскажу, как велосипеды разбирается, вот чтобы упаковать его в поезд. Вот вы. А, да-да-да, не да, и вот, вы сняли цепь, но если у вас есть мойка цепи, это цепь можно мыть не снимая. То есть там обычно, обычно мойка цепи это такая типа коробочка пластиковая с роликами. Берете туда жидкость наливаете. Можно наливать вайтспери, бензин, воду, спейри, ну неважно. Керосин. А Тоже можно пойдет. Берете вот эту мойку цепи, наливаете, вставляете цепь, вращаете педаль. Сливаете жидкость, она будет по-любому черная. Заливаете еще раз, моете, и она уже будет более серая. Сливаете, заливаете еще раз, она уже такая, ну, как бы, более-менее чистая. После этого очень важно цепь высушить. Не смазывать сразу на керосин там наверх, либо на white spirit наверх, либо на, на бензин. Просто дать цепи постоять, чтобы оно все постекало, повысыхало. Ну, потому что бензин, керосин, оно все испаряется. Когда цепь высохнет, ее можно смазывать. Если мойки цепи нету, есть замок, снимаете цепь, берете бутылку, банально, да? Желательно типа, типа биолов, которые вот э, широкое. горлышко широкое. Заливаете туда ну, 200 мл бензина, керосина, white и так далее. Берете цепь, закрываете, встряхиваете интенсивно. Опять же таки, жидкость будет черная. Сливаем, меняем, встряхиваем, смотрим, она серая. Сливаем, меняем, если, если она белая, идеально. Опять же таки, снимаем цепь, вешаем, чтобы она повисела. Можно на улице, можно ну, дома, понятное дело, что не совет. Э, цепь, цепь, высыхает, после этого ее можно ставить обратно, смазывать. Тем образом смазывать, я уже говорил. А можно последний раз мыть не бензином, тем же самым, а просто обычной галой и горячей водой? Галой и горячей водой можно, но когда вода будет высыхать, э, Лучше, ну, лучше, когда с цепи испарится бензин, потому что цепь будет э, меньше, как это, это слово называется. Коррозии подвергнут. Да. Верно. Цепь, вот, особенно цепь на воду не, ну, не, любит. Я лично не советую мыть водой. Она высыхает, она даже не покрывается ржавчиной, если она горячая. Цепь горячая после этого. Ну, ну я же говорю. Желательно, конечно, мыть керосином, вайспиритом, либо бензином после этого смазывать водой конечно можно но это на вашем хорошо запрень. полоскать но, чтобы вытянуть воду можешь. просто Очень вода хорошо. она как бы не ну, не смоет остатки смазки старой нет, Все, не, я сказал не последний разы резином, это понятно что надо. разы последний раз, последний раз, раз тоже да? хорошо потому что если будет вода то она останется и будет соответственно корродировать жизнь я об этом говорю ну лично я не советую лучше раз. но вообще венский растения бывают спит вот ну и после этого она высыхает, ставим, смазываем. Слово Антон. Э -э, посмотрите, вот я вам продемонстрирую, как можно просто разобрать. Вы обязательно сни... э -э снимаете педали, Занимала меньше места в ширину. То есть если вы сняли педали, то уже ну, то есть, велосипед стал у вас э уже на, ну, на, размер педали. Вот, а снимаете, потому что оно все позаписали Да, там две разные, но <laughs> <мы> есть кидать <laughs> левый, кидать право. Ну Далее некоторые <laughs> ложат, то есть вовнутрь можно заключить. Я ну то есть можно просто снять и положить сюда. Но я их отдельно просто положил сюда. Э, обязательно вот когда вы купите велосипед, вот, обязательно вот, такие вот, штуки, надо, вот эти вот штуки. Я их просто снимаю. это реально важно. Вот эти вот штуки. Ну когда вы купуете или куда-то переезжаете, или вы просто берете их снимаете, ну, чтобы они не стремились. Вот. Ну, можете там где-то портфель, чтобы вам. Ну, э, ну, велосипед разобран, но это, это вот, ну, достаточно просто проводить. Ну, Если, ну, конечно, там вас много, то все делается быстрее. Как правило, это занимает. В идеале еще, чтобы уменьшить габарит велосипеда можно снять с его. Ну я его просто беру, опускаю до, ну, можно, до минимума. Можно снять вынос, взять его часть, вынос, руль, и сместить в сторону рамы. И переднее колесо. Ну, если есть стяжки, вообще идеально. Ставится вот так переднее колесо. Велосипед. Снимается руль, смещается сюда. И получается у вас велосипед если, занимается. Такого. Если диск, если у вас дисковый тормоз, надо дисковым тормозом если вот диск вот такой, надо его в середину как-то так ложить, чтобы ну, он был внутри, не снаружи вот так вот, а внутри. То, что может вот. Да. Это все вы закрепляете стяжками, скотчем, вот так вот. Все в такой чехол, по сути, мешок. Вот, и пакуете его ну, на третий угол. Вот. При авиаперевозках вы можете снять Э, обязательно надо снять ручку, э, рулевую, она тут просто вот два болта, вот третья она раскручивается, вот и снимает. Вот и руль можете поставить вот, вот я цепляю между вилкой. Да, все стяжками стягивается и то есть руль выходит за габариты, да, которые они требуют? Э, там они особо не следят за габаритами. Там главное, чтобы он был плотно упакован э, и ну, не, не было болтающихся.